трикинаур с наклейкой. Не, ну у меня был тоже Рисуют, с наклейкой. Мне просто надо сначала поймать хоть раз рыбу, потом я буду Да, уверен, да, что да, я да. что-то как-то работает. Потому что, блин, У меня такая же тема, типа есть сомнения сразу. да, я купил ее, помню, раз, и покидал и оторвал. То есть я, в принципе, там пару бросков сделал. Так получилось. Ну, у меня туда ловилось, когда мы тогда на этом... Ух ты, бля, смотри какая, нихера себе! Валя, не ходит, ну. Вот это удар был, я просто в шоке. Слушай, так всадило, что, блин, так... блин. Ну, я уже почувствовал тоже. Хорошо. Отлично. Небольшая, слушай, ну так всадил. Ну... Нормально, нормально. Стоять, бля. Вот и с почином, ну, под кило где-то будет, грамм 800, я думаю. 700-800. Слушай, ну такой удар был, я просто охерел. Блядь. Классно, классно. Достанешь кукан? Да. Ну, ребята, вот 20 минут, в принципе, ловли уже есть первая. С почином можно на кукан ее уже закинуть. Ребят, только что переворот кружка был, сейчас плывем с Илюхой. Вот прям на глазах у нас прям ударило, я только сказал, Да. только сказал, что нет. Причем как-то двойное сальто сделала и опустился назад. Да, в нужное положение. Сейчас, не греби, пускай заглатывает. Что-то ударило и не мотает. Сейчас посмотрим. В чем минус этих кружков, видишь, пенопластовых, из-за того, что оно когда сильно бьет, то есть оно прям сальтуху сделало и стало на место, да, то есть можно плавать и думать, что нет поклевки. Что-то не крути, да, может сорвало живца? Хороший удар. Подгребай поближе, посмотрим сейчас. Вообще, может, окунь какой. Кстати, вариант. Мы помню, ну, с отцом, когда на прорыве были, на пескаря. Окуня так долбили только в путь. Понимаешь? Плыви такой поближе, чтобы я мог взять его. Потому что мне кажется, что ничего. Есть. Сбила, прикинь. А, то есть завела и сбила? Не, ну оно видно на ударе, может, не знаю, слабо сидел карась или что. Угу. Карася нету. Давай. Туда без лодки хер его знает. Нет смысла туда без лодки ехать. Есть. Есть? Хорош, красавчик. Красавчик. Чего я не понял, знаешь, так типа. Просто подцепилась, да, шнурок, да? Может подниматься, я думаю, это, в принципе, оторвется. Ну, прикольно, видишь, я же говорю, Black Fury тема. Да, я, конечно, ее поднял уже. Что ты сомневался? А? Один крючок. Ну, я ее выпущу, конечно. Конечно, выпускаешь, что с нее. С нее 0. Ну, уже приятно. Согласен. Это, типа, знаешь, подтверждение того, что блесна рабочая хотя бы. Я знаю, что это original. Original Maps. Original версия. Что даже не оригинал бывает. Андрей, китайские воблеры по $1 с Алиэкспресса заказывает и нормально. О, есть, хорош, красава. Шнурок. Ну и что? Ну да, шнурок.
Не сошел, какой сошел? Так упира... А, окунь, окунь. Окунь. Видишь? А, О, нет. блин, отлично, видишь, мечты сбываются, да? Ёпта. Красава, блин. Супер, поздравляю. Вот ты видишь, мечтал, мечтал, да и словил. Ну, это Озерного окуня. нормальный окушок, как бы. Такой на сушку можно брать. Всего нет. Да бери, чё? Можно на куканке. Что, может, мне уже воблера подцепить, думаю. Это у меня есть такой, типа, крэнк маленький. Это уже приятно. Мне нравится. Класс. Ну так не сильно упирался, да? На Black Fury тут отловила бы тоже. Конечно. Опа, есть. Догоняла. Я слышал, тук-тук-тук. Мелочь какая-то. Эх, шнурочек. О, не вписываю, блин. Крутасы. Вот тогда у меня такая же была в прошлый раз, я думаю. Такая же, как у тебя примерно, да? Как на Black Fury. Тихо, тихо, подружане. Уже волнуется. Переживает, отпущу я тебя, что ты паришься? До свидули. Да? Тяжелая прям такая, да? Типа речная? И когда веришь, оно реально ловится в своей нете. Снасти. Согласен. Я, блядь, верил, что на Black Fury поймаю. Ну. Верил, что, может быть, зацепил окуня на это. Зацепил уже, блядь. Ай-яй-яй-яй его. Правильно. Была прям... Писюн. А? Удобно. Да, конечно, слушай. Так когда всадила, так всадила щука. Такой удар был, что мама дорогая. То есть эти шнурки, блин, гоняются. Всё, я вышел на охоту, блядь. Рыбалка как быстро уходит. Время? Ну, благо, что время, проведенное на рыбалке, уже сейчас жизни не идет, поэтому. Слышал такое? Не слышал? Такая поговорка есть. Есть. О, хорош, хорош. Шнурок. Опять шнурок. Подергал. Я вообще налегке его сейчас тяну. Да, вообще видно, слушай. Стандарт. Стандартная щука. Еще меньше, чем первая даже, наверное, нет? Такая же. Да. Слышишь, хвост от... Только что хвост тебя отгрызла в рыбке. Бля. Срака, блин. Да. Глянь, как она держится. Только что я видел, тебя это отхватило хвост. Приколи. Какой пасть. Пускай. С ударчиком было, да? Выписывает прям. Неплохая. Возьмешь? Ну, еще одна, да. Прям такой с ударчиком. Тык-тык. Не зря выплыли, да? Посмотрим. Прям кидал 300 Я раз. прям под кружком клюнул, а вот прям возле кружка, Ну, типа я зари. рядом возле кружка тоже кидал, нифига не было. Нифига себе, неужели? Знаешь, как Неужели такое бывает? 2 заброса, 2 щуки. недалеко, правда, опять от этого. Это идет, как будто бы нет там ничего. Ну, идет легко. Уже на меня идет. Может, там нет рыбы? Чувствуешь? Ну, странно. О, Ну, нормально, что? Тоже брать можно, в принципе.
поменьше, но... Ну что, вот и подошла к концу наша рыбалочка сегодня. В общем, раз, два, три. И окушок небольшой. И наш улов. Сколько у нас сегодня? 6 щучек, да, было? 3 выпустили, 3 забрали. И 1 окушок. Все на спиннинг, на кружки. Что-то вообще были перевороты, но в холостую. Все как бы сбивала живца, бросала, вообще не хотела ловиться. Сейчас пошел большой дождь. Сейчас собираемся домой. Уже невозможно рыбачить больше.